находимся в мастерской, где мы с Настей творим нашу замечательную картину. Мы очень много про нее размышляли, говорили, что нам надо написать одну какую-то общую картину, а мы на самом деле абсолютно разные художницы, у нас разные стили, разное видение, и было сложно найти какую-то идею, которая могла бы нас объединить. Да. Суть картины. Иногда. Нет, мне кажется, нужно оставлять для живописи пространство для интерпретации. То есть зритель, который видит картину, очень... Как художник, я бы хотела, чтобы зритель сам мог прочувствовать, посмотреть, увидеть то, что откликается именно ему. Возможно, люди, которые будут смотреть, они будут видеть абсолютно другую картинку, а не ту, которую мы хотели дать. И это, кстати, очень классно, потому что очень часто такое бывает, что ты хочешь там в своей картине что-то вложить свое, а потом люди тебе говорят, а я вот вижу по-другому. Это на самом деле очень круто, согласись, когда вот они такие по-другому передают, и ты такой, вау, да, это круто, это значит, что... Значит, что вызывается эмоция, значит, что живопись провоцирует размышления, живопись провоцирует чувства, провоцирует желание, скажем так, углубляться в... Мне кажется, моему мужику можно сказать, чтобы он перестал это делать, нет? А это звук микроволновки. Желательно, да. Это, знаете, арт. Это тоже часть арта. У нас два абсолютно разных стиля. Если я пишу в более реалистичном стиле с элементами поп-арта, с элементами какого-то сюрреализма иногда, то есть, Настя, так, хватит. А я пишу то, что меня вдохновляет. То есть, например, сейчас я готовлю коллекцию, посвященную зимним видам спорта, потому что мне самой очень нравятся лыжи, горные лыжи. И опять же, в Сантьяго у нас здесь есть такая прекрасная возможность ездить кататься, когда тебе вздумается, ладно, в сезон. Как бы можно было бы охарактеризовать стиль, но мне сложно пока сформировать какое-то четкое описание, которое... Твой стиль в любом случае уже узнаваемый. Настя выставлялась в одной из галерей, где было предоставлено много артистов, которые тоже выставлялись. И я была зрителем, я в этот день не выставлялась, я пришла посмотреть на твое творчество, поддержать художника замечательно. Вот стояли тоже девочки, которые стояли напротив твоих картин, и, они смотрели там какие-то, и в какой-то момент они подошли к твоим картинам, и не было стикера именно на этой картине, не было, что это было, там на всех были, а вот именно на этой вот не было. Упал. Или упал, не знаю, может там забыли, не знаю, не было этого стикера, и девочки, я знала, что это твоя картина, они стояли и говорили, что типа это 100% картина Насти, потому что ее стиль узнаваем. Если говорить про мое становление как художника, то когда я училась в школе, к сожалению, у меня не случилось встретить хорошего преподавателя по изобразительному искусству, который все изучают в школах. И я на период обучения в школе считала, что абсолютно бесталантливый в этом направлении человек. То есть у меня были увлечения спортом, но, не знаю, олимпиадами, какими-то другими предметами. Но вот именно я считала, что я рисовать не умею от слова совсем, потому что на уроках ИЗО я получала 4. Серьезно, представляете? И 4 по ИЗО, это же стыдно. И когда уже закончила школу, закончила институт, училась на экономиста, абсолютно вообще не рассматривала какие-то направления в своей жизни в виде арта. И в один прекрасный день я случайным образом была приглашена на встречу друзей, где я застала урок рисования, и мне так предложили присоединиться. И я, увидев эти мольберты, увидев эти холсты, краски, кисточки, не знаю, этот запах растворителя, это все картины были написаны маслом, запах растворителя затуманил мне мозг, и я решила присоединиться, и с другим уже преподавателем, который, кстати, моя одноклассница бывшая, она позволила мне посмотреть на арт с другой стороны. Она позволила мне начать чувствовать, давая уроки именно арта кому-либо, своим ученикам, то я все равно придерживаюсь этой же позиции, предоставлять человеку свободу, предоставлять возможность самореализации, реализации своего видения, реализации своих ощущений на холсте, на бумаге и
давать свободу ощущений. Многие те же самые преподаватели там, изобразительного искусства, они говорят, вот ты должен делать вот так, ну, вот так. То есть как бы очень ограничения ставят. Она не ставит эти рамки никогда. То есть если ты в моменте как бы хочешь вот так свою линию поставить, Настя ее не будет исправлять. Значит, ты ее так видишь, вот эту линию. И, скорее всего, ну, как бы для человека, который там типа хочет вот передать именно свою эмоцию, свое там творчество на бумаге или там на холсте, неважно, это тоже бывает важно. Есть художники там перфекционисты, но это я. Которым важно, чтобы каждая там линия была там, где она должна быть, а я все-таки верю больше в то, мне бы что... все равно, если бы ко мне кто-то подошел и сказал о том, что типа я вот ты неправильно здесь написала, ну извините, я бы с локтя могла ударить. Ну, а что не с ноги? Меня там всегда вдохновлял Сальвадор Дали. Его это сумасшествие, мне кажется, оно было еще с самого детства, и он не боялся быть собой. Это меня очень вдохновляет в этом художнике. Может быть, он не самый там высокооплачиваемый, то есть его картины, они, конечно же, стоят очень дорого, да, но это там не самые-самые дорогие картины на рынке, но мне нравится его энергетика, мне нравится его там сумасшедший взгляд, там, да, знаешь, какие-то вот эти вот ситуации, когда он не боялся быть собой, то есть у него там была, например, экспозиция, и он пришел на эту экспозицию в водолазном костюме, вот этом еще старом, вот с таким большим металлическим членом, с кием в руках и с собакой. Я художник, тот самый художник-самоучка, который, ну, как бы я сама к этому как-то пришла в моменте, и все. И у меня во время вот беременности моей последней, у меня было больше немножко свободного времени, я стала что-то там писать дома, и как бы вот это было, получается, 5 лет назад, когда я стала что-то делать просто сама для себя. Ну, стало получаться. Где-то там в какой-то момент там появились там более там что-то такое, более уже артистичное. Оно само появлялось. У меня не было такого, что это... Я никогда не думала, что я их буду продавать. Я делала это для себя. Но в какой-то момент, когда я стала это выставлять, сейчас у нас, слава богу, есть социальные сети, когда ты начинаешь выставлять это в социальные сети, меня люди стали спрашивать, а ты можешь мне продать или ты можешь мне написать? И как бы так я такая, ну, наверное, если кому-то это интересно, значит, надо это делать. В 20 лет, когда вот случилась эта вся ситуация, когда меня посадили рисовать и уже с правильным преподавателем, я научилась чувствовать живопись, и я почувствовала эту свободу. И с этого я начала писать. И работая там по образованию, я экономист, работая в офисе, где-то урывками между делом я все равно писала. И получалось, сделать одну картину там раз в 3 месяца, да, но... И периодически я это все публиковала в социальных сетях. Во время пандемии я была одна, там, в другой стране, закрытая в квартире. Нас здесь полгода держали, нам не давали выйти на улицу. Года 3, наверное, нас держали. Ну, периодически выпускали. Но вот прям так, чтобы не выпускали, когда у тебя есть 2 разрешения на 3 часа в неделю, чтобы пойти в супермаркет и купить продукты, и у тебя это разрешение там на улице проверяют, и все тогда сидели дома. И я как бы жила одна, у меня еще тогда не было собаки, мне было очень грустно, и единственную отдушину я нашла для себя в социальных сетях. Творчество я как бы писала, но тихонечко в уголочке. И начала публиковать всякие там смешные видео в ТикТоке, какие-то и танцы были, там потом какие-то пародии, получается, нашла свою аудиторию, там какие-то 200 тысяч, 242 тысячи на данный момент подписчиков в ТикТоке сформировалась, какая-то часть из них была заинтересована в просмотре моей как бы личной жизни, и она перешла там в Инстаграм. И в Инстаграме я уже публиковала фрагменты своей жизни со своими картинами, и у меня люди начали спрашивать: ой, красивая картина, можно купить? Я такая: можно. И там покупали люди, которых я абсолютно никогда там не видела, не знала, и отправляла картины в регионы, там, знаешь, я этот город вообще не слышала про него никогда, и тут моя картина должна уехать туда. И для меня это было очень, во-первых, очень приятно, потому что для каждого артиста то, когда его творчество востребовано, то, когда его творчество начинают воспринимать там серьезно, начинают, а не просто там, как бы, как наша любимая фраза, да, чем ты занимаешься? Я рисую. Это все классно, но чем ты занимаешься? И это, конечно, вызывает такое дикое раздражение, эта фраза.
Я работала в интернациональной компании, работала там больше 5 лет, и так получилось, что компания приняла решение завершить отношения со мной, потому что она была продана другим инвесторам. И я устроила себе отдых, и после этого отдыха я поняла, что я хотела бы поменять свою жизнь, и я бы хотела дать шанс своему творческому началу, позволить выйти. И начала посвящать 100% уже своего времени картинам, арту и художеству, и также все через социальные сети продвигать, предлагать, и с этого все и пошло. Но опять же, арт – это там творчество, это развитие, это движение, и на определенном этапе, по прошествии там полугода нахождения именно как артиста 100% в социальных сетях, у меня пришла идея к тому, что мне бы хотелось поделиться своим артом именно вживую со своими друзьями. Почему? Потому что фотография, она не может передать тех цветов, эмоций, да, которые провоцируют живопись, провоцируют арт. И я хотела донести, просто рассказать своим друзьям о том, чем я живу, что сейчас полностью там 24/7 захватывает мое сознание. И я сделала, получается, собственную выставку на террасе на 40-м этаже с красивым видом и пригласила исключительно только своих друзей. И устроила аукцион своих картин. Да. Почему бы нет? У-ля-ляшечки. И эта идея, она, вот именно впечатления от этого вечера, от этой всей идеи, они были настолько там положительными, именно отзывы там присутствующих, и это меня зарядило. Я подумала, что да, это может быть интересно, потому что в Сантьяго такого формата истории, как именно объединение выставки и хорошего времяпрепровождения, то есть здесь есть, например, галереи, где происходит выставка, и люди приходят туда, красиво гуляют между картин, максимум гуляют с бокалом шампанского в руках, а 20 минут и уходят, да. А у меня произошел клик, когда родилась именно это желание находиться с людьми, которые близки тебе, или с людьми, с которыми ты разделяешь вайб, с которыми ты разделяешь интерес к чему-то прекрасному, и ты с ними хочешь находиться больше времени, ты хочешь узнавать их, хочешь узнавать, что они думают относительно там твоей живописи. Даже если они не близки к творчеству, то, возможно, после такого вечера они станут... Вызывается, связь, эмоция. Да, и... да. То есть, может быть, тебя и знали там многие там с другой стороны, а вот на этом вечере. И вот как раз, получается, мы с Настей уже познакомились, но мы познакомились, кстати, никак не связанные, мы были... За живопись. Мы просто с девичьей посиделки, вот да, случайные, вот этих, через общих знакомых. Где мы в разговоре узнаем, ты пишешь, я тоже пишу. Вот этот вот прекрасный разговор о том, что ты чем занимаешься, когда тебя, да, и ты такой уже просто ждешь вот этот вот следующий вопрос, типа, это все прекрасно, чем же ты занимаешься? И я ей говорю, что я пишу картины, и она такая... я тоже. И тут, короче, это матч, это вот звезды, другие уже не существовали, и мы уже обсуждаем, что ты делаешь, как ты это делаешь, туда-сюда, техники. То есть как бы мы подумали, что вот именно этот формат, когда люди приходят посмотреть, как обычно в галереях это приходит, вот как Настя и рассказывала, что они приходят на 20 минут с бокальчиком шампанского, посмотрели и ушли. А мы бы хотели продолжить знакомство, чтобы вы нас узнали еще немножко не только как вот мы такие классные, мы тут написали картины, посмотрите, но мы можем продолжить наше общение уже немножко в другом формате, где мы смеемся, где мы шутим, где мы танцуем все вместе, как бы это же все равно сближает, да? Вот, и тогда вот Настя предложила, давайте сделаем где-нибудь, в какой-нибудь вот в таком месте, где мы сможем потом еще все и потанцевать. После первой выставки у меня была еще такая узкая закрытая выставка моих картин, посвященных морю, в клубе Пола. И вот после этого у меня друг, обладающий, скажем так, бизнесом, пространством, он мне предложил, говорит, нравятся твои картины, давай мы их здесь выставим. Я приехала посмотреть площадку и понимаю, что площадка достаточно большая. И у меня там картины где-то на экспозиции в галерее, я понимаю, что у меня абсолютно нет картин для того, чтобы закрыть все это пространство, именно где можно было бы показать мой арт. Я понимаю, что это пространство, его надо закрыть.
И для меня родилась в голове идея, что можно было бы пригласить и других артистов. И вот тогда я пригласила Сашу, пригласила Настю Бахтину, нашу там общую тоже подругу, мою близкую подругу, нашу общую знакомую, пригласила еще там другого художника, с которым я познакомилась еще там 4-5 лет назад на одной из выставок, потому что тоже арт он объединяет. Ты приходишь на выставку, и вы там, не знаю, 2 человека останавливаетесь в определенный момент напротив одной и той же картины и просто спонтанно начинаете обсуждать свои эмоции, свои идеи относительно этого там арт-объекта, и вот так мы с ним, например, познакомились. Такое, что мы сталкиваемся реально с конкуренцией, где те же самые артисты могут, ну, во-первых, нас с Настей, так как мы находимся в Чили, у нас, скорее всего, у нас есть преимущество в любом случае. Мы пишем абсолютно разные Нет, стили. я не про себя говорю, я говорю про артистов. Как на нас смотрят чилийские артисты? Как на нас смотрят? Вот мне Косо. тоже интересно. Косо? Может, Да. у них просто косоглазие. Ну, тоже вариант, там разные бывают. Я к тому, что... Но мы отличаемся, да. Вот, у нас здесь все равно, потому что так как мы, Настя из России, я из Беларуси, как бы, конечно, для них это такое, типа, мы врываемся в их тусовку, где они такие, все чилийцы, такие они, ну, как бы, у них уже своя комьюнити, вот, и тут как бы мы такие, и мы еще создаем вот этот вот движ бесконечный, который мы шумные, мы просто рассказываем, если там кто-то реально ходит с этими бокальчиками шампанского и никогда в жизни не рисовали картины в пьяном виде, ну, извините. Да. Зря. Очень даже интересный опыт. Да. А Я что вам можно скажу. писать картины в пьяном виде? Не А можно. почему нет? Почему? В смысле? В смысле? Это такой вопрос. Ну, как бы давайте, это же видео 18+, 18+, или плюс 6. Если плюс 6, то нельзя. Если 18+, то да. Всегда можно. Ну, Такое было, когда были какие-то, например, посиделки с девочками, да, мы сидели, может быть, разделили бутылочку шампанского, и ты под шофе возвращаешься домой. да, и это же такое было. И И такая, все, о, и ты картина, видишь, да, холст, и тут у тебя какая-то идея, какое-то желание, Да, ты просто да, не можешь, да. не можешь Остановиться. этому сопротивляться, Да. и ты начинаешь, открываешь там краски и начинаешь писать. мне тоже Да, такое было. может быть, там результат, ты на утро так просыпаешься и смотришь, боже мой, что я здесь пыталась передать, что вообще хотела изобразить. Но смысл того, что какая-то, допустим, энергия, порыв, какие-то цветовые гаммы, они уже там находятся на холсте, и ты из этого состояния уже продолжаешь работу. То есть не просто ты взяла, открыла бутылку вина, и потом, а вот теперь я порисую. Нет. Такое тоже было, у тебя такого не было? Что ты рассказываешь? У нас был- Произошла вот эта вот все выставка, все посмотрели наши картины, произошел аукцион. Вот, когда Ну, мы я там- решила, да, повторить, мы получается, решили этот повторить опыт еще раз аукциона, который у меня был да. на моей И вот выставке. как бы здесь, конечно, монетизация, ну вот опять же произошла, как про монетизацию мы будем говорить. Ну да, мы продали какие-то свои там картины, там пускай где-то был ниже ценник, где-то там был выше ценник, там как бы неважно, но как бы... Но в этом и есть как бы мотивация человека прийти на аукцион, это да, там, насладиться атмосферой арта, посмотреть А потом еще какие-то новые побороться за эту картины, картину, да. а также если есть, опять же, намерение приобрести картину определенного художника, то если она выставляется на аукционе, есть возможность ее приобрести по привлекательной цене. То есть для художника это показать какие-то свои новые работы, чтобы они нашли нового зрителя, и это как бы самое там ценное, это когда арт находит своего покупателя. Да. Мы устраиваем такие вечеринки, мы каждый раз, ну это, наверное, может быть, и не надо об этом говорить вообще, в принципе, можешь потом вырезать это, потому что Настя сейчас может на меня накричать. Поправлю голос сейчас. Да, к тому, что мы каждый раз думаем, ну сейчас, а вдруг никто сейчас не придет, ну как бы, а вдруг мы сейчас будем вдвоем сидеть, ну как бы, вот этот страх все равно он присутствует. Есть какой-то план на случай, если никто не придет? Нет, мы всегда думаем Мы о том, всегда- что мы есть друг у друга, и мы, Мы кстати, хотя можем... просто хорошо вдвоем проведем Мы, кстати, весь в этот любом случае, вечер. Да. мы реально можем провести вдвоем классно вечер. И вот, а вдруг в этот раз там никто
никто не придет, а вдруг в этот раз никто не захочет разделить с тобой этот вечер, а вдруг в этот раз никто не будет заинтересован в твоем арте, и каждый раз вот это вот состояние внизу живота, этот страх, он всегда накрывает. Всегда. Я не знаю, у меня пока вот за какое-то энное количество уже выставок было, энное количество мероприятий, а этот страх внизу живота, он все равно есть. Он присутствует, и каждый раз мы думаем о том, что а вдруг сегодня, вот именно в этот раз, то есть всегда там приходил, пока такого не было. Как бы нас поддерживают, все хвалят. Это очень ценно, потому что все-таки мы здесь, скажем так, вдали от родины, вдали от семьи, и наша семья – это там наши друзья, наше окружение и наши соотечественники. И если, как бы, там, допустим, чилийские художники, у них есть там определенная комьюнити, созданная еще со школы, с университета, с каких-либо там клубов, а мы здесь, я, например, в Чили живу 7 лет, все равно мой там круг общения, он меньше, чем у того человека, который 40 лет прожил в этой прекрасной стране. И это, каждый человек, наш соотечественник, который приходит и нас поддерживает, это очень важно, это прям вдвойне, втройне. Конечно, хотелось бы, чтобы мы уже в какой-нибудь классном в галерее какой-нибудь участвовали. Мы к этому идем, кстати, все эти маленькие наши вечера, которые мы организовываем, все это делается для того, чтобы нас заметили. Каждому артисту это достаточно сложно пробиться, просто с нуля это действительно очень сложно. Понятно, из 100 сколько пробиваются сразу вверх, их очень мало. То есть какой-то путь мы все равно займем. И, конечно, наша цель, когда где-нибудь мы будем выставляться в ГАМе, да? Когда-нибудь. ГАМ это центр художественный Габриэла Мистраль. Да. Это когда приходит человек на твою, пускай в галерею, где висят твои картины, потому что, как правило, это, еще другие есть артисты, и когда зайдут и скажут о том, что, а мы их знаем, это же картина Насти Николаевой, или это Сашина картина, она вот здесь висит, то есть, это, я считаю, когда мы будем создавать прикинь, в целой галерее только твои картины висят. Я бы сказала, что успех – это когда у тебя нет картин в стоке, у тебя нет картин, которые ты могла бы предложить клиенту, покупателю, человеку, заинтересованному прямо сейчас, и ты начинаешь ты говоришь: подождите, я сейчас готовлю работу, и она скоро будет. Да. Вот это я считаю успех. Как мне кажется, что сейчас, это чисто мое мнение, что как будто бы как-то все немножко как-то, я бы не сказала, что я не могу, опять же, не хочется никого обижать, да, но мне кажется, что как будто бы людям надо больше просвещения в этом плане, как будто, это только мое мнение, я не знаю, кажется, что... в плане больше рассказывать им про искусство. Да, кажется, что надо немножко больше людей просвещать, как-то рассказывать, что-то показывать, как-то... Вы не хотите взять на себя такую миссию? Звучит, по крайней мере, сейчас это звучит для меня очень громко, но на самом деле цель именно проведения всех этих мероприятий – это приблизить арт к людям. Да. Все началось с того, что я хотела познакомить своих близких людей со своим артом именно вживую. То есть, в принципе, эта миссия и цель, она глобализируется для того, чтобы зритель увидел арт именно ближе. Да. Здесь очень многое по связям делается. То есть даже например, у меня друг предложил идею. Мне мой друг говорит, что у меня есть друг, у которого большой магазин дизайнерской мебели и предметов интерьера. Было бы классно, чтобы твои картины там были, потому что они красивые, эстетичные, интересные, бла-бла-бла. И он такой: я спрошу. Я через какой-то промежуток времени интересуюсь, да, и как результат, удалось поговорить с другом? Он говорит: да, удалось поговорить. Я говорю: и что там, будет возможность разместиться? Он говорит: нет. Почему? То есть у меня внутри все падает, сразу так: какая боль, какая обида. Почему? Потому что у этого друга, у которого магазин, у него есть дядя, который художник, и в этом магазине могут висеть только его картины. И если там будет дядя и кто-то другой, дядя обидится. Как пройти в галерее именно здесь, на чилийском рынке, очень сложно. Например, Мне кажется, это во всем мире сложно.
Ну да, и художники рассказывают про Рассказывают, свой как они опыт, по да. су- да, И я да. не слышала ни одного отзыва, ой, знаете, прям вот так вот все Я легко, влетела я только туда взял просто. кисточку в руку и все, и уже оказался в самой топовой галерее города. Да, Такого я, не например, бывает, не такого слышала. не бывает. То есть как бы Да. как и здесь, как и там, это очень сложно продвинуться на вот этот рынок, вот прям вот такой, чтобы прям были в галереях каких-то крупных. Да, нам надо на это время. Ну как бы. Ну, я, например, вот недавно, ну как недавно, ладно, несколько месяцев назад, у меня недалеко от дома есть галерея, я туда зашла, они там галереи еще занимаются изготовлением рамок, бла-бла-бла. Я говорю, ой, знаете, я бы хотела, я вот художница, живу здесь недалеко, я вообще могу вам и клиентов тоже приглашать к вам сюда, было бы там взаимно интересно. Можно я там свои картины предложу. Да, вы отправьте там заявку, но имейте в виду, что у нас очередь из художников 1,5-2 года. Ну, то есть очередь из художников, которые хотели бы там разместить свою картину, и у них есть какой-то этот отбор, и даже после этого отбора очередь из художников для размещения все равно 2 года. Надо вставать в эту очередь? Нет, Ну, нужно делать свои... Ну, делай свои дела, Ну, нет, и стань в нужно эту как раз очередь. таки- Ты встала в очередь? Нет. Не люблю очереди, ненавижу очереди. Вообще стоять, ждать чего-то в очереди не могу. Мне кажется, это такой пережиток советского прошлого, как бабушка мне рассказывала про Давай про очереди. бабушку поговорим. Обожаю, люблю свою бабушку, очень люблю. Но то, То что есть если должно мы просто- когда-нибудь придем на какую-нибудь вечеринку в костюме динозавров, да, это возможно. Ну, никто этого не исключает. Никто не исключает таких ситуаций. Но никто вообще ни разу не исключаем. Но всякое может быть. Но пока Оставим пространство для творческих фантазий зрителей. Да, Пусть, кстати. подумать, можно, знаете, написать в комментариях о том, в каких образах можно было бы прийти на вечеринку так, чтобы это было запоминающееся,